Всем привет! Ну вот решил снять небольшой видеоролик по замене подшипников во втулке. Втулка под 12-ю ось Cycle Design. Втулка была приобретена в Триалспорте в 2012 году. В общем, 8 лет беспроблемно катался. Но вот пришло время заменить подшипники. Втулка уже почти вся разобранная, то есть не почти вся, а вся. Осталось тут немного. Подшипники выпрессовал. Собственно говоря, заострять внимание по выпрессовке подшипников не буду. Покажу суть, как запрессовывать буду. Выпрессовка будет аналогична. Вот, что здесь интересного. Вот имеется храповое кольцо, где бегают собаки. Вот этот барабан. Тут 3 собаки. Ну и соответственно вот это кольцо мешает выпрессовать этот подшипник. На просторах интернета искал, нигде найти особо не мог, как что это вообще делается. Решил попробовать это сделать сам. На чайнике посмотрел, конечно, инструмент стоит 2000 рублей, плюс пересыл, в общем, дороговато. Обратился к токарю, мужики у нас, конечно, молодцы, умеют делать. Вытащил, в общем, вот такую деталь. Вставляется она в это храповое кольцо, греется предварительно. И довольно-таки хорошим усилием откручиваем. Но я его уже сорвал для наглядности. Покажу. В общем, вот таким образом оно извлекается. И у нас остается здесь подшипник. Так. Здесь еще имеется у нас кольцо. Вот. Собственно говоря, ну, подшипник можно выбить. Он уже, в принципе, никуда не годится. Значит, я что делал? Запрессовывал, точнее выпрессовывал, запрессовывал с помощью болта, гаек, ну и набора головок. Ну, либо оправки можно выточить. Либо найти какую-то трубу обрезки по диаметр втулки, ну и по диаметр наружной обоймы подшипника. Собственно говоря, что нужно? Головка у нас на 32. Опа. Вставляем болт с обратной стороны. Вставляем головку. Гайку. Ну, болт, конечно, можно покороче взять, но нет. Ну и, собственно говоря, начинаем выпрессовывать. Выпрессовки, конечно, много. Запрессовывать тем же способом можно. Старый подшипник, еще раз говорю, можно выбить. Собственно говоря, вот он, сам подшипник. Так.
грязь убираем со втулки. Значит, подшипники я уже купил. Подшипники я смазал. Ну, там смазка была своя, но она больше похожа как на, так скажем, не на смазку, а на консервант, что ли. В общем, не понравилось она мне. В общем, я смазываю смазкой Finish Line. Смазка на основе тефлона. На чайнике она продается. Смазок там очень много этой продукции. Смазываем посадочное место. Немножко направляем подшипник. Бьем по наружной обойме. Так, где-то была головка у нас на 32. Угу. Вставляем ее с обратной стороны. Головку сюда. На 24. Как раз, чтобы упиралась именно в наружную обойму подшипника. Направляем, центруем. Собственно говоря, видно, не видно, там будет. Получилось у нас вот так. Все крутится, все вращается.